Эфир абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Здравствуйте. Оперативный штаб по защите населения от коронавируса продолжает информировать граждан. За прошедшие сутки тестирование на коронавирусную инфекцию проведено у 96 человек. Диагноз COVID-19 подтвержден у 5 из них. Обследование всех контактных лиц продолжается. На данный момент в Гудаутской ЦРБ находится 40 пациентов с подтвержденной коронавирусной инфекцией. Общее число выявленных заболевших коронавирусом в Абхазии на сегодняшний день составляет 114 человек. Из них 37 выздоровели и 3 пациентов умерли. Оперативный штаб по защите населения от коронавирусной инфекции призывает граждан Абхазии соблюдать все необходимые меры предосторожности, чтобы избежать заражения. Временный пункт забора биологических материалов на наличие коронавирусной инфекции и рентгенологическое обследование больных COVID-19, находящихся на амбулаторном лечении, будет организован на базе Сухумской городской клинической больницы. Распоряжение об этом подписал глава администрации Сухума Беслан Эшба. Для организации этих мероприятий должны быть выделены рентген-кабинет и кабинет для забора биоматериалов. Контроль за исполнением данного распоряжения возложен на начальника управления здравоохранения столичной администрации. С 7 августа возобновляется железнодорожное пассажирское сообщение Абхазии с Россией. Об этом сообщил заместитель гендиректора РУП АЖД Игорь Маргания. После 4-месячного перерыва 9 августа на Сухумский железнодорожный вокзал прибудут поезда из Москвы и Санкт-Петербурга. Московский будет ходить ежедневно, Санкт-Петербургский по расписанию. 17 августа также ожидается прибытие поезда из Самары. Кроме того, с 15 августа впервые начинает курсировать туристический поезд по маршруту Туапсе-Гагра составом из 11 вагонов. Поезд будет прибывать в Гагру, оттуда туристов развезут по экскурсионным маршрутам, а затем этим же поездом они вернутся обратно в Туапсе. Мы получили сегодня буквально письмо от ООО РЖД, о согласовании в вопросе открытия пассажирского движения. Этот вопрос сегодня мы уже подготовили письмо на имя РЖД, что мы согласовываем и график движения поездов и возобновляем работу в полном объеме по пассажирским перевозкам. В этом графике, у нас московский поезд Москва-Сухум, с Казанского вокзала будет отправление поезда из Москвы. Затем будет Сухум-Самара поезд и Сухум-Санкт-Петербург. Сухумский ботанический сад и обезьяний питомник – наиболее известные и посещаемые гостями места столицы, где также несколько месяцев была приостановлена экскурсионная деятельность. После открытия абхазо-российской границы объекты сразу же возобновили свою работу. Много ли здесь туристов и как соблюдаются меры безопасности, чтобы минимизировать риски распространения коронавирусной инфекции, выясняла Гугуца Вардания. После длительного перерыва в Сухумском ботаническом саду наконец-то появились первые посетители. Туристы с удовольствием фотографируются на фоне экзотических деревьев и цветов. Кажется, что эти вечно зеленые и редкие растения уже заждались гостей и очень рады им. Пока что людей здесь немного. К 6 августа Сухумский ботанический сад посетили не более 50 человек. Уже второй раз в этом ботаническом саду, и потрясающие уникальные растения, которые здесь, которые, я знаю, что собраны тяжелым трудом ученых, привезены сюда, культивируются здесь. И очень приятно, что сохраняется, развивается и цветет все. Очень красиво, здорово. Только пришел, меня поразил фонтан, очень красивый. Конечно, растительность, деревья, я сам не ботаник, но все очень-очень такое, то, что редко видишь, интересные все растения. Я был в Сухуме в феврале, просто не было возможности приехать, посмотреть ботанический сад. Сейчас ребенка взяли 3-летнего, хотим ему показать.
Руководство Сухумского ботанического сада старается выполнять все предписанные санитарные нормы. Во время посещения объекта здесь рекомендовано носить маски и перчатки. Количество людей в экскурсионной группе не должно превышать 20 человек. Совсем недавно Сухумский ботанический сад посетили представители Роспотребнадзора. Пообщавшись с дирекцией сада и полностью осмотрев объект, они решили, что здесь все готово к приему туристов. Одно из самых главных требований Роспотребнадзора – соблюдение социальной дистанции. Поэтому у входа была расчерчена вот такая вот отметка социального дистанцирования. Ежегодно в сезон Сухумский ботанический сад посещают более 70 тысяч туристов. По словам директора Института ботаники Эдуарда Губаз, в этом году из-за длительного карантина объект потерпел колоссальные убытки. Август и сентябрь, может и октябрь, если хорошая погода будет, и туристы будут. Да, есть надежда. А так, конечно, мы огромные убытки несем. Вы понимаете, у нас в Абхазии зарплаты небольшие, а доплаты у нас возможности нет. Сухумский обезьяний питомник также в числе объектов, посещаемых туристами. Свою работу он начал 2 августа. По словам руководства приматологического центра, здесь хорошо подготовились к приему посетителей. Сегодня среди гостей питомника было немало детей, которые с любопытством рассматривали и угощали животных. Какая обезьянка больше всех понравилась? Большая. Обезьянки понравились тебе, да? Да. Кормить их понравилось тебе? А тебе, может, какая-нибудь обезьянка здесь понравилась? А большая обезьянка сделала что-то с женой обезьянкой. Истосковавшись по людскому вниманию, животные с удовольствием принимают гостей. К 6 августа Сухумский обезьяний питомник посетили более 56 туристов. В Сухумском приматологическом центре обитают 600 обезьян различных видов. Ежегодно его посещают около 5000 туристов. Руководство центра и сотрудники прилагают немалые усилия, чтобы содержать питомник в надлежащем виде. Однако с каждым годом гостей здесь становится все меньше. И на это есть свои причины. Мы можем посетителей привлечь комфортностью. Современные туристы, они любят больше комфортности. Подъехал, спустился и посетил центр. Здесь немного очень сложно. Автомобильная дорога, только легковые автомобили могут подняться до верха. А большие группы организованные, где до 50 человек, они на автобусы сюда не поднимаются. Пешком подниматься это для пожилых людей. Да и молодые тоже не очень хотят сегодня ходить пешком. Сухумский обезьяний питомник и ботанический сад – одни из старейших и интереснейших достопримечательностей столицы. Если вы находитесь в самом сердце страны души, то обязательно не упустите возможность посетить их. Гугут Савардания, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. В связи с введенными в республике карантинными мерами в образовательных учреждениях Абхазии была приостановлена учеба родителей. Учащихся педагогов волнует вопрос, возобновится ли нормальный учебный процесс и пойдут ли дети в школу в сентябре. Как отметил в интервью нашей программе министр образования и языковой политики Налгаблия, все будет зависеть от санитарно-эпидемиологической обстановки в стране, от количества заболевших. Если динамика с заболеваемостью будет положительной, то учеба начнется с 1 сентября. Распоряжением Кабинета министров, руководителем службы судебных исполнителей Министерства юстиции, главным судебным исполнителем Республики Абхазия назначен Зураб Барцыц. Заместителем министра по туризму назначен Астамур Барцыц, а замначальника государственной миграционной службы назначены Вячеслав Ганба и Эдуард Гамисония. В Центральном выставочном зале столицы с 3 июля проходит экспозиция «Сухум» – праздник, который всегда с тобой. По инициативе Министерства просвещения и языковой политики в день закрытия выставки состоялась встреча художников и юных зрителей. Куратор выставки Эльвира Арсалия ознакомила детей со всеми экспонатами и рассказала об их авторах. Встреча прошла в творческой атмосфере. Живописцы делились секретами своего мастерства, а посетители с удовольствием задавали вопросы. Все подробности в репортаже Ясмагуланзе.
Как у каждого живописца есть свой Париж, так у каждого абхазского художника свой Сухум. Город, где традиции живописи формировались с XIX века. Место, куда приезжали великие русские классики – Айвазовский, Репин, Верещагин и многие другие. Город души, Сухум, всегда занимал большое место в творчестве художников, когда-либо побывавших здесь. Виды набережной, морские пейзажи, старинные улочки, гигантские эвкалипты и пальмы. Так выглядит Сухум глазами абхазских художников второй половины XX века, а также современных авторов. Целая серия работ посвящена знаменитому кафе «Амра», знаковому месту для всех сухумчан, ставшему своеобразным символом расцвета абхазской культуры. Именно здесь собирались представители творческой интеллигенции – Фазиль Искандер, Даур Зантария, Адгур Иналы, Помущни Хварские и многие другие. Еще одним известным завсегдатаем Амры был художник Александр Семенцов. Часть работ живописца, к сожалению, погибла во время войны. Оставшиеся картины бережно хранит его дочь Елена. Я характеризую эту работу как такой нежный розовый период папы, потому что, не скрою, я родилась, и у папы, когда дети рождаются, такая нежность, разливается такое счастье. Кстати, был очень такой недавно на этой выставке интересный момент, когда пришли зрители, мы буквально вот так вчетвером выстроились вокруг этой работы, и каждый рассказывал, что он думает об этой работе, какие ощущения. Вдруг мы поняли, что мы так же, как и они, смотрим, наверное, в какое-то будущее невероятно светлое, потому что оно наполнено голубыми такими тонами, такими нежными, белыми, бежевыми. Помимо картин, на выставке можно увидеть стенды с текстами русских писателей, которые бывали в городе на рубеже XIX и XX веков. Еще один интересный экспонат – работа сухумской художницы Людмилы Будяк. Керамическая тарелка «Моя Абхазия» объединяет все знаковые места столицы. Керамическая тарелка «Моя Абхазия» изготовлена на Конаковском заводе, это Подмосковье. Под вдохновением нашего города, любви к городу, я использовала вот эти колонны, которые на фуникулере, и вписала туда виды наши, вот вокзал, Чанка театр, там горсовет, как бы общее обозрение нашего города. Изготовлено из фаянса, подглазурная роспись. В день закрытия экспозицию посетили ученики Сухумского художественного училища, детского дома творчества «Айнар», воспитанники школ и интернатов республики. Юная Милена Григолия учится в школе-интернате в селе Колдахара. Она не смогла пропустить последний день выставки, ведь ей давно нравится рисовать. В будущем Милена планирует связать жизнь именно с этой профессией. Мне сильно нравится рисовать одной в тишине, где мне никто не мешает. Мне понравилась работа Батала Джобу. Его работа мне очень сильно нравится. Мне понравился вопрос, задала девушка вопрос, что вы чувствуете, когда вы рисуете, любите ли вы, с душой ли рисуете ли вы. Самым интересным моментом мероприятия стал творческий диалог авторов работ со зрителями. После беседы некоторые из юных художников решили попытаться скопировать понравившиеся картины. Я хожу в школу Айнар уже 2 года, и мне очень нравится рисовать. Это очень интересно, увлекательно. Я взяла принадлежности художественные, и я буду рисовать копии этих картин, они мне очень понравились. Выставка «Сухум. Праздник, который всегда с тобой» была открыта в Центральном выставочном зале 3 июля. За это время ее посетило немало любителей живописи. Несомненно, экспозиция стала заметным событием культурной жизни столицы и запомнилась множеству зрителей. Эсма Голанзе, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение. В субботу, 8 августа, состоится 3-й сухумский заплыв «Своим Сухум». В этом году организаторы ввели новую дистанцию – 2700 метров и назвали ее «Сухумская бухта». Участникам этого заплыва предстоит проплыть от причала ресторана «Апра» к Мока-пляжу. Если на дистанциях от 50 до 1000 метров могут принять участие все желающие, то на эту дистанцию будут допускаться только те, у кого есть опыт в плавании. Безопасность на новой дистанции будут обеспечивать специалисты МЧС Абхазии, Сухумского яхт-клуба и столичного серф-сообщества. Организаторы также подготовили две детские дистанции – плавание 50 метров плюс бег 100 метров и плавание 50 метров, также бег 100 метров и заплыв в 50 метров. 8 августа
в Сухуми на пляже Мока состоится очередное, уже 3-е по счету, соревнование по плаванию на открытой воде «Сухумский заплыв». Своим Сухум мы его еще называем. Из года в год количество участников у нас растет. Если мы начинали 3 года назад, у нас зарегистрировалось 120 человек, и мы очень были этому рады. В прошлом году было порядка 200 человек, то в этом году уже зарегистрировано на сайте более 260 человек. Вот в этом году у нас появилась абсолютно такая вот уникальная для Абхазии и впервые в Абхазии такая дистанция, как 2,7 километра по открытой воде через бухту Сухумскую. Раньше мы не отваживались такую дистанцию включать в наши соревнования. Сегодня уже у нас 32 человека зарегистрировалось. Я не ожидал. Есть заявки из России, из Сочи ребята приедут, тоже будут участвовать. То есть будет борьба, и участие могут принять все желающие. Для этого достаточно зарегистрироваться на нашем сайте sportapsny.com, выбрать дисциплину и зарегистрироваться. В принципе, можем зарегистрировать и в сам день соревнования. Для этого надо прийти в 8 утра и пройти регистрацию до 9 утра. В общем, всех ждем, всех приглашаем, будет весело. И в конце выпуска традиционно о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в Абхазии ожидается переменная облачность, жаркая погода без осадков. Температура воздуха ночью плюс 17-22, днем 27-32 тепла. Температура морской воды плюс 26. На этом наш выпуск завершен. Я с вами прощаюсь, а абхазское телевидение продолжает свою работу.